возврата. Я покину родные края, уж не будут листвой крылатой надо мною звенеть тополя. Низкий дом мой давно сутулился, старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах помереть, знать, судил мне Бог. Я, наверно, обосрусь, место выбирая. Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. Вот это поворот! Слушай, чувак, а если у тебя ствол был, чё ж ты сразу медведя не завалил? Тогда нам бы с тобой мясо на горбу тащить пришлось, а так оно вон само прибежало. Ща лапу сварим да сожрём. А почему именно лапу? Ну, медведь её всю зиму сосёт, видать, наваристая. Сходи лучше воды притащи. Для тех, кто ждет из темноты, объяла хутор ночь, что хоть глаза кали, чтобы дожить до утра, ты Бога помоли. О-о-о-о, нас тут из темноты. Блять. Че так долго-то? Да ведро мудак какой-то спиздил. Скажи спасибо, что вообще в потьмах нашел. А, молодец, иди теперь медведю лапу отрезай. Охуенно, а ты что все это время делал? Как что, за костром следил? Знаешь что, пошел ты в жопу со своим ведром, медведем, председателем, колхозом и баграми. Давай водки бахнем, и я спать пошел. Бля, ну ладно, придется консервы жрать. Я живу так, как я хочу. Я покупаю бухло, сажусь с своими друзьями, выпиваю его. Раз, налил стаканчик, выпил. Хорошо, клюет, блядь. Утренний рассвет, солнце поднималось над землей. Просыпался лес, восхищаясь розовой зарей. Над озером стоял клубился белый туман. Вораги под горою шелестели стволом. Луч солнца улыбался, я с росой играл. Особенно прекрасны утром эти места. Мы с приятелем вдвоем работали на дизеле. Он лапу и я лапу, у нас теплушку спиздили. Колхозное поле, колхозный амбар. И в клубе колхозном играет баян. Скажи, председатель, кому мы нужны? Живем мы как будто во время войны. Тут кое-что припасено, чтобы не скучать.
два года солдатской службы моей домой я еду. Вези меня, поезд скорее, я так давно не видел милую мать, хотел девчонку в своем подъезде отъебать. Целуйте, бабы, рельсы, я еду домой. Целуйте, бабы, рельсы, живой я живой. Блестят на солнце рельсы, я еду домой. Целуйте, бабы, рельсы, живой я живой. Это наша заправка еще беспределить, а? Ты что так базаришь, а? Ты буруешь, гондон. Кто буруй? Кому ты хочешь проблем создать, ты, бля? Чё мы здесь, блядина? Ты чё, бля? Охренел, сиди! А ну руки твои, вонюка, давай! Успокойся! Я тебя к Алексею пошел! Да ты чё встал, а? Ты чё встал, сука, я не понял? Сядь, сука, ничего не понял! Руку убрал быстро! Ты чё, блядь? Привози с тобой кого хочешь. Любому областному, что ты что-то понял? Понял! Понял! Вы кто такие? Я вас не звал! Идите нахуй! Я его не знал и в его доме не бывал. Тут он, улыбаясь, друг к себе меня позвал. Все, что в огороде по пути сосед нарвал, выложил на стол, на стойку горькую достал. Я занят! Я делаю дуэль с Биг Брейном! Вот и помер дед Максим. Да и хуй остался с ним. Положили его в гроб. Хуй уперся в потолок. Он здоровенный был мужик. Он нахуй увертел шашлык. Хуем грядки он копал, хуем грядки поливал. Я не сяю, не пашу, не торгую, а ношу. Я на рынке не стою, огурцы не продаю. Я катаю самогон, разливаю все в бидон. Тут бидон и там бидон, вот и вышел самогон. Опля, гопля, вот это бизнес вопля. Опля, гопля, торговать бухлом. Опля, гопля, гоним самогон, бля. Опля, гопля, подставляй бетон. Алло. Алло, девушка, посмотрите, овцехуева нет. Прекратите хулиганить, никакой овцехуев у нас не работает. Сами не хотели бы хорошего. Я хотел эту тачку. Давай, пошел. Поедем, парни. Немного проветримся. Может, сигаретка угостить? Почему нет? Давай, освобожу. Держи-ка. Come on.
Петрович, у тебя остался кто-нибудь из прошлой жизни? Семья? Друзья? Семья. Только далеко они. Так ты их искать собираешься? А я как был отшельником, так им и остался. Всю молодость прожигал жизнь. Был везде и нигде, со всеми и ни с кем. Люди вокруг, и там, и тут, а в душе одиночество, пустота. Мертвые не растут, мертвые не курят, мертвые не пьют, мертвые не танцуют, мертвые не лгут, мертвые не играют, мертвые не поют. Это вам не это.
Когда ночью светит месяц, когда светит черт знает как, я иду головою, свесясь переулком знакомый кабак. Шум и гам в этом логове жутко, и всю ночь напролет до зари я читаю стихи проституткам и с бандюгами жарю спирт. Сердце бьется все чаще и чаще, и уж я говорю не в попад. Я такой же, как вы, пропащий, мне теперь не уйти назад. Низкий дом мой давно сутулился, старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах помереть надсудил мне Бог. Что случилось? Сюда. Разрешите прикурить? Thank you.
хватит притворяться живым, когда все вокруг мертвы, когда все... Прости, Петрович. Умерли давно те, кого я любил, и кем был я любим. Что ж, прощайте. С двух сторон сгорела сожжена моя свеча. Как все потемнело, небо и земля прощают.